На далеком-далеком острове синим морем жил свой пират. Грабил принцесс в разных странах. И пожил на свой остров. Он прятал в темном пещере. Обезьяне боялись пирата. Крокодили дружим пиратом. Как-то раз поплыла красивая русалка, звали ее Блестящая мечта. И увидела она, что творятся на острове злые дела. Махнула русалка хвостом и стал пират хорошим и добрым. Все на острове цвело, даже на море появились цветы. Подобрели крокодилы, обезьянки стали танцевать. Вот так закончилась красивая наша сказка.